Михаил Юрьевич Лермонтов, «Родина». Люблю отчизну я иностранную любовью, не победит ее рассудок мой, ни слава, купленная кровью, ни полный гордого доверия покой, ни темной старины заветные предания не шевелят во мне отрадного мечтания. Но я люблю, за что не знаю сам, ее степей холодное молчание, ее лесов безбрежных колыхание, разливы рек ее подобные морям, проселочным путем люблю скакать в телеге, и взором медленным пронзая ночи тень, встречать по сторонам, вздыхая на челеге, дрожащие огни печальных деревень. Люблю дымок спаленной женивы, в степи ночующий обоз, и на холме средь желтой нивы чету белеющих берез. С отрадой многим незнакомой я вижу полное гумно, избу, покрытую соломой, с резными ставнями окно. И в праздник вечером расистым смотреть до полночи готов на пляску с топаньем и свистом поговор пьяных мужичков.